И всем привет, дорогие друзья, с вами я, Кавычный Котик Найс. И это необычное видео, как видите, у меня есть робоксы в нормальном количестве при этом. И я не нуб, я про. И видите, у меня сейчас вот какой-то качок. И давайте мы сейчас отвестим, купим протеинчик. Ну, мы отместить ему точно не сможем. Ну, протеины мы ему купим. Колем протеинчик. О, качок. О. Да ну нафиг. Вот, это по-нашему. Блин, 2 робоксов не хватает, еще не протеин. Как не обидно, 2 робоксов не хватает. Представляете, 2 робоксов. Что ты на мелочи лезешь, а? Что ты на мелочи лезешь? На мелочи лезешь. Сюда подошел. Сюда подошел. Да ну нафиг. Что такое делся? Что такое сильное-то? Чем такой мощный-то? Да ну нафиг. Опа-на. Не все видно. Вы знали, что у этого дебила как раз меняется, так сказать, шляпа, да. Мне сейчас робокс надо еще. Вот там красивая девочка есть. Пойдем. Как раз меняется шляпа, что довольно прикольно. Представляете, они убили девочку. Давайте будем этим хранителем. Мне капельку не хватает робоксов двух. Такой еще не протеин. Я не дам убить ее. Если меня не убьет. Он меня любил всем. Нет. Никому не дам у нее. Это моя девушка. Уйди. Плиз, не бейте, плиз. Да, как-то мало у нас робоксов, если честно. Но я потратил сейчас 160 робоксов. У меня еще осталось капельку. Сколько у нас еще осталось? Нет, 12, да, 12 осталось. Нет. Как там? 12. Больно. Да ну нафиг, что ты такой сильный? Я ж протеин купил. Ты трогаешь девушку. Протеин взял. И дерзкий. Так, София Роса. Что-то я здесь песни начал напевать, что мне скучно стало как-то. Какие-то дерзкие качки, что ли? Бесит как-то. Не нравится мне это. Все нарываются, дерутся. Представляете, купил протеин, и мне каждый качок просто вырывает. Хейт, это у нас. Что дальше? Протеин не подействовал. Протеин не подействовал. Нас обманули. Протеин не подействовал. И я говорю, никогда не покупайте здесь протеин.
полностью. Давайте еще раз попытаемся купить. И еще такая надпись вылетит. No. Че, обалдел? Ты чё? Да, вот она вылазит. Да, я понял. Ну нафиг, а? Чё, у меня какая-то поддержка службы, что ли? У меня есть аккаунт. Есть. Я понял, у меня нет роботов, не закончились. Не все, правда, у меня тут 12. И если хотите, чтобы я сменил скин, то напишите в комментариях. Плиз, смени скин. И как именно мне поменять его стоит. У меня есть другая прическа, у меня есть другое лицо. Это дешево и прикольно. Мне нравится. Я могу взять то лицо, я могу взять военную современную, как там в военном стиле. Потом могу взять дело качка, другое лицо. Что-то. Сейчас у меня скин нормальный, не дешевый. И я в следующем ролике точно куплю анимацию робот. Самый дешевый. Да. Мне не хватит просто на крутую анимацию. И, кстати, я разыгрываю 160 робоксов, да, и на балансе у меня сейчас меньше, но я закуплюсь 2 раза по 80, и я их разыгрываю. Кто хочет, чтобы выиграть в этом конкурсе, вам нужно как там найти мусорный ссылка. Страница называется Star Fox YouTube, там я с фото в военной форме и Дэдпул. Ну вы не найдете, наверное. Никто не точно найдет. Но кто найдет, тому лайк. Не, тому респект. И я при вас купил портвин. Но меня он не купился, вы понимаете? Я думал, что это почему-то силы, а оказалось, это не наоборот. Но у меня стрэндж так мало как-то. Так что вы видели, что я при вас купил протеин, у меня даже появился здесь вот сбоку. И я обосрался. Ну, я могу другое тело как бы сделать, но получше. Ну, обыкновенно для обычных игроков сейчас у меня просто бой стоит, пацан. Я могу за 15 робоксов в такое один тело. Нормально, уже сильно. Ну вот. И простите, с кем-нибудь батлиться, что ли? Что-то на кого? Вот, кстати, давайте пошлите. Да, не стоило, конечно, мне это делать. Да ну нафиг. За ВДВ. За ВДВ, сказал. 15 робоксов. Посмотри, потратил 15 робоксов просто на ветер. Просто на ветер 15 робоксов. Ну это же ад. Это ад. 15 робоксов на ветер. Да ну нафиг. Бабуш никогда не буду играть в этот тупой симулятор. Назовем его... Как там? Ну, как там называется? Я название забыл. А как напишется, помню. Ну, вы, наверное, сами догадаетесь, наверное. Roblox. Вот так вот. Маленький Roblox сидит. И если раз куплю 400, чтобы ни одно... я понял, почему, наверное, я стал так вот. Потому что нужно было капельку подкачаться. А я сразу купила... Ну, видите, как я. Yes, I am little. Да, и я маленький. Что-то я не понимаю. Ой. Ну, не сразу, что я такая сильная, тем более. Да, сейчас я зайду на главную страницу и буду покупать себе какой-нибудь спорт. Что ты маленький, бишь? Ну, чем он тебе мешает? Ну, скажи, пожалуйста, чем он тебе мелкие мешают? А вот чем тебе мелкие мешают? Ты понимаешь, ты большой, ты профессионал, я знаю.
смотря в чем профессионал. Если по всему Роблоксу, то ты нуб. Ну, в смысле, а я про. Ну, был нубом. Спортивка Гуччи стоит, кстати, очень дешево. Я почему думала, стоит 80. Я следующий раз куплю что-то новенькое. Я потратил 160 робоксов, да. Вот за серию 15, а за все вещи 160. Почти 160. Мне еще там капельку осталось на балансе. И так, если хотите выиграть эти 160 робоксов, то вам нужно затянуть СВК, Star Fox, YouTube. Star Fox это через тире, а YouTube тоже, да. Топ Star это Star, пробел Fox и тире YouTube. Да, вот так вот. Там у меня значок такой. Я в военной форме и с ДПО. Я учусь в кадетском классе. И мир игр то же самое. В одном классе учимся. Чё ты со мной стала? Знаешь ты, что я самый красивый? Может, ты не будешь со мной сосить? Чё наглел? Наглел? Да ну нафиг. Кстати, я потратил просто как-то 15 робоксов на ветер. 15 робоксов на ветер. Ну зачем я их тратил? Да. И, кстати, кое-что новенькое у меня есть на канале. Если вы хотите, как там, если у вас мало подписчиков и вы хотите много их, то пишите что-нибудь в комментариях, например, какие-нибудь позитивные. Например, молодец. Ну, может просто написать буквы какие-нибудь, чтобы подписаться на ваш аккаунт, канал. Да. А, например, я закончу. Всем пока. Всем пока-пока. До новых встреч. Та-да!